чтобы отметить юбилей всем нам хорошо известной и на веселой. Юбилей, какое это слово? Это праздник, это торжество. И в нашем доме радость и тепло. Друзья и хористы, слово жалеем. Поздравить ты хотят Кину в 7 дней юбилея. Сегодня у Нины юбилей. Красивая, круглая дата. Какой далекой когда-то казалась дорога к ней. Стремительно время летит. Но сколько бы ни миновало, тебе сегодня на день еще удивительно мало. Такое оставайся всегда. Красивою, женственной, милой. Не знающий скуки унылой, чтоб лет через 10 опять могли бы как прежде сказать, на вид тебе всего 35, ну может быть чуть-чуть с половиной. Дорогой наш юбиляр, наша Иночка, прекрасный повод юбилей для самых добрых пожеланий. Мечты пусть будут скорей, побед заслуженных, признания. Пусть у тебя будет все, что в жизни нужно, чем жизнь бывает хороша. Любовь, здоровье, верность, дружба и вечно юная душа. Всего больше чувств красивых и настроения веселее. Пусть будет каждый день счастливым и жизнь, чем дальше, тем милее. Пусть всегда будут рядом с тобой те, кто, кого ты любишь, те, кто всегда будут любить тебя. Пусть все задуманное сбудется, и жизнь тебе без старости. И так до 120. Ансамбль «Шалом». Мы вас рады видеть, думаем, что здесь мы собрались не зря. Праздников красивых в жизни есть немало. Юбилей особый праздник, праздником, друзья. И улыбка, без сомнения, пусть коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Юбиляшек все мы счастья пожелаем, с радостью встречайте каждый свой рассвет. Юбилею Кину сегодня поздравляем, счастья и здоровья вам на много-много лет. И улыбка, без сомнения, пусть коснется ваших глаз. Хорошее настроение, не покинет больше вас. За успехи ваши лозунги поднимаем, счастья, здоровья, полные найдем. За удаление мы вам дружно пожелаем, на столетний юбилей мы приглашение ждем. И улыбка, без сомнения, вдруг коснется ваших глаз. И хорошее настроение не покинет больше вас. Спасибо большое. Ну, а сейчас момент настал. Напомнить за юбиляршу наш бокал. Так что, Иночка, приглашаю к столу. И костюмы всем сошьем. Наша Ина, и красивая, и мила. Наша Ина, и села бы прощена. Наши ловы, и красками, песню тихо поет. Спасибо. Я на начало. Пожалуйста.
сказал Сталай. В глубине дошло известие, что здесь празднует юбилей и созвали гостей. Я, здравствуйте, я садник тут. Глубоководный танкопер и врук. Я только достали, я сейчас яблочко достану, подожди, яблочко.
Алина весела. И говорит правильно, позвала сюда людей, чтобы видеть юбилей. Сколько стукнула ей лет, это вовсе не секрет. 20 лет всегда ей будет, даже 80 лет. Выпью за любовь, чтобы вот как грела кровь. Оставим я Иринушки, головушки. Обратно я домой, а любимый пошел за мной. Думала мужчина, что вас это сильно. А сигарет, а борьбов. Эй, сигарет, я наливаю. У Иринушки день рождения. Эй, не разговаривай. Служим однаковые, а фрицкий орден обвинили, а чого ж ты так-то? Він каже, ты идейно стала людина. А чего ж ты идейно стала людина? А вот и колись на итоговом, я же, приезжает командировочный, то ты за параси, параса обвозь, параса перевести, параса плашет, параса исполняет. Все. Коли на итоговом повид занятий, я спитала. Який головний орган у жінок? То Пріська сказала, міжнародний конгрес жінок. А ти що сказала? А коли я спитав, іде у жінок кучеряві волоси, то Пріська сказала, що в Африці, а ти що сказала? А коли я спитав, яке таке слово, трубу, що любить усі жінки мира, діти на заборах пишуть, то Пріська сказала, що мир, а ти що? А сейчас мы все вместе поем песню о любви. Давай какую мы любим. Ой, свистет камина, да. Я молодой.
улица, и брат я. И что за рожи там месяц крит? Глазки сощурил, так хитро глядит. Лишний стаканчик хватил брат вина. Стыдно тебе, а ведь уже ты тайна. Левая, правая, где сторона? Улица, улица, ты бросила. Улица, улица, ты бросила. Плохая, не годится никуда.